Один раз показываю, больше не показываю. У нас стоят изначально вот в этой резиновой гофре вот такие вот втулки. Они не то чтобы... Да, они сразу там были прослаблены. Она стучала. Мама, не горюй. Предлагаю там разные варианты. Пластиковые, второпластовые, резать ее, хомутом затягивать. Мы пошли наименьшим сопротивлением, чтобы ничего не колхозить. Взяли подшипник. В Автотрейде продается 225 рублей. НК 2020. Он как раз диаметра 20 миллиметров. Он игольчатый. То есть что мы делаем? Мы на рулевой вал. Она подходит, чуть-чуть люфтит, шрусом смазать. Проблема в том, что его не будет уже разбивать. То есть зазоры будут те, такие, какие есть, рабочие. Сейчас мы что делаем? Просто берем вот эту вот резиновую гофру и туда вставляем. Просто его туда вставляем. Так вот берем и вот так вот вставляем. Сейчас 5 сек, товарищи. Идет туда туго, значит он оттуда не потеряется. Все, встал в аккурат. Паузу даже не пришлось нажимать. Вот таким макаром. Абсолютно рабочий способ. И уже она не стучит, не люфтит так сильно. Ну, фактически она вообще стучать не будет. Вот такой лайфхак. Дело осталось за малым: собрать. Вот и все. Специальное видео записываю для тех, кто, как я, разобрал все в хлам до конца. Вот этот вал я вытащил, открутил вот эти вот гаечки на 10, 4 штуки. Там стоит опорный подшипник. Ничего ему там не будет. Зря я туда лазил. Но самая фишка вот в этой пружине, которая вот держит. Вот она, вот эта пружина. Ее натянуть целое горе, бля. Натягиваю круглогубцами, натягивал. Вот. Сюда зацеплял сначала. Вот сюда зацеплял. Вот. А туда вот так вот натягивал, тянул. Затянул. Такая пружина, блядь. Еле победил ее. Так, продолжим видео. Поставил карданы на место. Блядь, ебаный в рот. Продолжим видео. Поставил все на место. Все как было. Люфт отсутствует. Так не стучит, короче. Модернизация. Сейчас еще сюда поставлю. Она здесь стояла. Резиновая вот эта вот хрень на хомутах, чтобы грязь не попадала на шлицевое соединение рулевого вот этого карданчика. Так, ну идет разбор полетов дальше. Это значит у нас вот эта вот втулка косая. Мы сейчас ее туда ставим. Эта втулка у нас поджимается пружиной. Вот это здесь фиксируется, она давит и она расклинивает подшипник, чтобы не было шата вот здесь вот уже. То есть Ваксол там не рекомендует ложить в комплект какие-то, блядь, шайбы. Ну я вот нашел шайбу, это металлическая. В УАЗиковском магазине, не помню откуда, там что-то какая-то шайба распорная, то ли с моста, неважно. Ставлю сюда одну. Блин, как бы жадность фраера не сгубила. Охота поставить две. Думаю, что я пружину здесь потом не запружиню. Хотя, в принципе, запружиню. Вот здесь тоже надо поджать.
поставить либо одну шайбу, либо две. Но так как у меня гигантомания, я ставлю сразу две. Ну, люблю жить по 2 раза все переделать. Потом буду разбирать, блядь, вытаскивать лишнее. Ну, зато будет опыт. Продолжаем. Поставил вот туда 2 шайбы. Ну, так, прижались пружины нормально. Сейчас скажу, какого диаметра были шайбы. Сначала толщину измерю. 4 миллиметра толщина. Внутрянку я знаю. Внутренняя на 20. Наружка. $34. Ну, в принципе, все сходит, подходит. Вот шатаю. Вообще 0 шатания. Если кто-то забудет, напоминаю. Посередине вот здесь вот самый толстый болт будет, да, с большой шляпкой. Спереди у нас вставляется длинный, а сзади короткие. 2 дальних короткие, 2 ближних длинные. Так, ну итог всего этого мероприятия. Руль поставил как был. Ну, стука нет. У меня раньше был стук вот такой вот. Такого стука вообще нет. Это стандартный люфт. Это ничего страшного. Ну и здесь резиночку поставил, чтобы не засирал здесь шлицы. Все, ничего не стучит. Так, ну сейчас займемся бачком. Установим бачок нового образца. Старый вот пошел на свалку.